Саме головне, що в нас є, це наше здоров'я та здоров'я наших рідних. Але як сучасна молодь до нього ставиться? Сьогодні в програмі Молодіжний коридор ми поговоримо про те, що робить та від чого відмовляється сучасна молодь заради здоров'я. У Франції, Данії та Норвегії енергетичні напої можуть продаватися лише в аптеках. З їх вживанням пов'язано кілька судових розглядів. Один ірландський спортсмен навіть помер на спортивному майданчику після вживання кількох банок такого напою. А наша молодь продовжує вживати їх, незважаючи на такі трагічні факти. Традиційним каві та чаю на п'яте наступає нове джерело енергії енергетичні напої. Вони містять кофеїн, а часто ще й алкоголь, які, як заявляє нав'язлива реклама, підбадьорять нас, зроблять сіре життя яскравим і насиченим. Звичайно, звучить заманливо, але чи настільки корисні енергетики для нашого здоров'я? Давайте розбиратися. Очень сложно сказать, вредны они или нет, потому что, по сути, энергетический напиток – это специальный напиток, который необходим в конкретных условиях для конкретных действий. Ну, например, если у вас мозговой штурм, завтра надо сдать экзамен, и вы не подготовлены, если надо дописать дипломную работу, если какие-то необходимы физические нагрузки, я не имею в виду развлечения танцы, я считаю, что это неразумно использовать энергетические, то по этому направлению эти напитки вполне можно употреблять. Но употреблять их надо редко и употреблять их надо вот только по назначению. То есть, когда необходимо усиление, расширение адаптации для физической работы или умственной работы. Лекари у завзятых любителей энергетиков выявляют силы букет хоро, плюс до них бессоння, встомлюванность, выснажение организма. Адже энергетик не энергии, а запозитчает ее у нашего организма. Нам надо либо пополнять значит, запасы наши, либо нам надо отдыхать. И вот 3-6 часов после этого наступает как бы время релаксации, организм должен отдохнуть. Если вы постоянно используете вот эти вещества, то, естественно, рано или поздно наступает истощение вот если в энергизаторе и кофеин, и таурин, то, невзирая на их, в общем-то, положительное свойство обоих этих веществ, присутствие антагонистично и может привести к дисбалансу в организме. Але не так страшнее енергетики в чистому виде, як ті, що містять алкоголь. Ось де бомба уповільненої дії. Виробники стверджують, що вміст алкоголю в напоях мінімальний і не завдасть шкоди здоров'ю. Ну а якщо випити декілька баночок одразу, скільки ви отримаєте алкоголю? Адже якщо ви будете пити на вулиці горілку з клянками, то громадськість назве вас алкоголіком. А от якщо енергетичний напій, то ви, начебто, сучасна людина. Оскільки у нас енергетичні компоненти наоборот підіймають організм, а алкоголь розслабляють. Поэтому сочетание в таком варианте, либо уже с алкоголем, не имеет никакой разницы. Лучше выпить просто энергетики, если он действительно нужен. Алкоголь угнетает систему нервную и дает возможность расслабиться, несколько, так сказать, психоэмоциональную сферу позволяет активировать и снизить тормозные реакции. Вот алкоголь является угнетающим средством для организма, для нервной системы, для мозговых клеток, а кофеин является стимулятором. Плюс еще токсическое воздействие с, со стороны алкоголя в той или иной мере. Они действуют на нервные клетки, на организм усиливает вот этот дисбаланс в организме и при частом употреблении, а я бы вообще не хотела говорить, чтобы это надо употреблять, вот, вот это я считаю это вредный продукт. Вот могут действительно развиваться массовые заболевания. Звичайно, реклама радісно сповіщає про користь енергетичних напоїв. Пити їх це круто і стильно, і самопочуття буде прекрасним, і все в житті буде окей. І молодь п'є на вулиці, в клубах, і в барах, на вечірках, і просто в компанії друзів, і навіть там, де краще взагалі їх не пити на спортивних майданчиках і в тренажерних залах. Молодь має обращати внимание на те, що написано на етикетці, тому що очевидно, що не потребляють. Ни одну и не две баночки, а возможно даже больше. И употребляют они более интенсивно их вечером. Утром употребляется ну, незначительное количество напитков. В течение дня тоже небольшие продажи, но вот именно вечером эти напитки употребляются больше всего. И скорее всего они употребляются необоснованно молодежи. Спитаем у самой молоде. Что они думают про энергетики и как часто их вживают? Да, пила энергетик, ну попробовала над собой, так скажем, эксперимент небольшой. Как бы выпила, ну все нормально, не, не хотелось целую ночь спать, но когда я пришла в институт, очень хочу. Энергетик – это вещь, что может неплохая, может кому-то нравится, может она и не такая вредная. Там, ну, отношусь нормально. Естественно, это вредит очень здоровью, ну, так как более молодежь это употребляет, старается, знаете как есть определенная контингенция. то есть если то есть пьют остальные, то нужно как-то поддерживать компанию. В основном из-за этого, но мне кажется сейчас на данное время, то есть на содержание многие не обращают внимания. Хотя да, у нас, ну, то есть мы учимся сейчас ну, в торговом университете продовольственных товаров, да, мы изучаем, знаем, что это и как из чего состоит, но все равно это все употребляют. Негативно отношусь, потому что это очень вредит здоровью. И молодежь-то не осознает в должной мере. Вообще считаю, наверное, вредно. Ну, то есть там хорошего ничего нет по составу. Ну, если много выпивают, то болит сердце потом. Ну, плохо. Много нельзя их пить. Ну, а так, ну, особого такого прилива энергии, как говорят, нет. Кому нравится, тот пьет. Кому не нравится, тот не пьет. Но у каждого своя голова на плечах. Усі ми знаємо, що енергетик можна замінити чаєм, кавою або мате, в якому кофеїну міститься ще більше. Ще можна з'їсти шоколадку, яка також надасть енергії. Це набагато корисніше і смачніше. Зазвичай молодь звинувачують у тому, що вона даремно проживає життя та не цінує своє здоров'я. Це, мабуть, і правда, але зараз я наведу вам приклад майже героя нашого часу, який робить все заради свого здоров'я. Хочу розказати про суті, про основі як би здоров'я. би як є здоровий образу життя. Ми забули, що ми люди і віддалені від естественних. процессов жизни э, тех, которые создал для нас бог изначально. Э, ритм и ми мирская вся жизнь, работа, ну, все наши навыки, принципы и э, желания э, не такие, как какими они должны быть по-настоящему. Бог создал человека для того, чтобы под закат, вернее от восхода до заката он был в движении в работе, что в принципе утеряно. Это можно восстановить активным образом жизни, непосредственно спортом, гимнастикой, атлетикой, физкультурой ну, и так далее. Подобрать для себя можно любое направление и чем угодно можно заниматься, но опять же приходить нужно к простым упражнениям и начинать с простого. И главное... Не находить залы и стремиться к каким-то э, конкретным направленностям, там, секциям, тренажерным залам и так далее, а заниматься физической культурой постоянно, на протяжении всей жизни и ну, всегда это нужно делать. Мышца должна находиться в работе постоянно, все мышцы тела, весь мышечный, мышечный корсет. Физическая культура ⁇ это не первое э, то, что необходимо человеку. На первом месте это мысль, потом дыхание, потом правильный прием воды, э, правильное питание. Э, физическая культура идет как бы в конце здорового образа жизни, но активным образом, непосредственно физической культурой, можно, э, неправильно, наверное, будет сказать, что заменить все эти направления, но... Э, она выровняет человека ко всем тем факторам, которые я перечислил выше. То есть, если заниматься непосредственно спортом, ну так вот обобщим, да, вот все эти направления, которые я говорил выше, со временем будешь стремиться к правильному питанию, хотя бы придерживаться его. Будешь задумываться о приеме воды, что чай, напитки соки и так далее не возмещают влагу в организме. Держать баланс влаги можно непосредственно водой. И водой живой, та, которая набрана в источнике, в идеале сразу с источника. В бутылках закрытая вода ⁇ это не та вода, которая хотя бы стремится иногда пить воду с источника, с колодцы и так далее. Спорт, я за спорт только. И вообще... Стремиться нужно к активному образу жизни. В городах мы не видим этого всего, но город это каменные джунгли. Не видно ни леса, ни воды, ни, ни природы. Я, допустим, бегаю практически каждое утро. И, к сожалению, внутри, конечно, я рад, что я сам бегаю, я никого не вижу больше. Но задумываясь больше иногда теряется настроение что я никого не вижу никогда я бегаю один утром но ну, допустим если это было детство, там 5-10 лет назад люди встречались в принципе сейчас я наблюдаю с каждым годом просто ну, мы мало ходим но нужно движение постоянно машины и так далее транспорт общественный и вот бегом в первую очередь я для себя замещаю ну, то есть то движение которое необходимо человеку на день Продукты настоящие не могут быть закрыты в пачках, в железках, в банках и так далее. После термической обработки с, со страшным набором химических продуктов. Запакованные все продукты, но они не подходят просто организму. Человек приспосабливается. Вообще, уникальная, организм человека это уникальная машина. Она приспосабливается абсолютно ко всему. Наш предел жизни, он, в принципе, не ограничен, он намного более 100 лет может существовать качественно. Не просто после 50 лет уже готовиться к смерти, а быть активным на протяжении всех 80-100-120 лет. Мы себя загружаем просто теми э, продуктами в сухом виде, которые откладываются в организме и не выводятся, в принципе. И мыслью, анализом, ну, раз, размышлением именно мы состоим из того, что мы едим. И об этом нужно думать. Овощи, фрукты, орехи, мед в первую очередь. В нем 600 компонентов, 400 из которых необходимо человеку. Э, ну и так далее. Домашние молоко, яйца, все это можно находить в поселках, на рынках и так далее. И нельзя остановиться где-то, захотел кушать, съесть там гамбургер или какой-то хот-дог сосиски там эти, ну непонятные. Просто нужно задумать, задуматься, из чего оно состоит. Тот предел, который есть, да, вот прожить. Его можно прожить по-другому, но ну, другой жизнью. Я знаю другую жизнь, где можно есть все, курить, пить, и знаю ту жизнь, где не употребляешь никакой химии, никаких ядов и придерживаешься к питанию, к правильному приему воды, к дыханию, к спорту, к активному образу жизни. И хочу сказать. Мысль и качество жизни, и настроение, да, вот как говорят, там, у меня нет настроения, у меня есть настроение, вот именно настоящее крутое настроение можно себе делать на, на протяжении всего дня, ночи, можно получать качественный, глубокий сон, можно видеть те сны, которые ты хочешь, ну, яркие и так далее. Это можно все строить правильным подходом, так как создал Бог это все изначально. Оно должно быть глубоким, без рывков, не учащенным. Нужно расслабить грудную клетку, дышать носом, носом в первую очередь. 80% воздуха поглощается через страхи, непосредственно через нос. И много существует техник, там, ну, они все йоговские, но ну, они начали изучать дыхание изначально. Но опять же, есть у меня учитель, да, который, от которого я очень много всего взял как бы, во, во здоровом образе жизни. Но опять же, к дыханию как таковому нужно приходить самому. Просто закрыть глаза, успокоиться и ровно глубоко вдыхать и выдыхать. Полное дыхание, глубокий вдох-выдох, без рывков, не учащенное, нормальный спокойный ритм. При этом нужно расслабить в первую очередь свою мысль, не, на, не напрягать э, голову никакой негативной информации. Да, и э, постепенно ты будешь учить себя дышать заново. После 8, 12, 15 месяцев э, в младенческом возрасте человек теряет способность правильного дыхания. После, ну, грубо говоря, после года жизни человек теряет э, правильный навык дыхания. И тем самым, в первую очередь, мы сокращаем э, количество лет, которое мы можем прожить. Молодежи это сложно привить. Если у человека нет наставника да, вот в виде родителей или вот близких взрослых людей, которые будут твердить, учить, ну и то очень сложно, я считаю. Но ну, моя цель в жизни... Это обратить внимание на детей. Только их можно направить и правильно собрать их мышление и направить их просто правильно в жизнь. Молодежь можно направить только ту, которая реально стремится к здоровому образу жизни. Те, которые находятся в клубах с сигаретами, с алкоголем, с ядами, с неправильным образом в жизни их практически невозможно вырвать. Возможно, с течением времени, когда человек повзрослеет и начнет задумываться, помнится, у него появится желание хотя бы к чему-либо. Даже через ваш канал ну, можно получить информацию только тем, которые реально этого хотят. На Насправді, наша молодь дуже активно діє проти шкідливих звичок, а саме проти алкоголю та паління. Хлопці та дівчата не словом, а справою доводят, чтобы без них краще. Я уже не первый раз участвую в таких акциях. По-моему, в данных наших современных условиях алкоголь это оружие массового поражения. И надо как-то обращать внимание людей, наших сограждан на то, что эта проблема существует, с ней надо бороться. Пробіжка заместь палиння та вживання алкоголю. Это найкращий аргумент. Олексий, организатор акции, сам раньше вживал алкоголь, а сейчас навіть намагается застерегать усіх у всех имших. В том месте, ну, в Донецке, где я вырос, просто многие очень люди именно с страдали и разрушались от алкоголя. Я сам лично от этого пострадал, и я не хочу, чтобы как бы, мои граждане, соотечественники, ну, окончили... <laughs> в общем, чтобы с ними было точно так же. Молодь впевнена, що головне це наше бажання. Завдяки цьому все буде. Рада у без допінгу, без наркотиків. Все заложено в нас, вся сила в нас. Отже, як кажуть, тільки пробігши кілометр, відразу розумієш ціну своїх шкідливих звичок. Тим паче, коли є де займатися спортом, було б бажання на сьогоднішній день. Е, от е, у нас в області е, 93 три стадіона. 51 бассейн, полторы тысячи спортивных залов, в том числе и в общеобразовательных школах, две с половиной тысячи спортивных сооружений, мы их так называем плоскостные, ну а чтобы было понятнее, это в, во дворах открытые спортивные площадки, две с половиной тысячи. Ну, какби бы, всіво спортивних сооружені у нас по області около 8 тисяч. Це і прости площадки, і приспособлене поміщення і так далі. Займатися спортом, перш за все, це корисно для власного здоров'я та для стрункої талії, що не може не зацікавити сучасних дівчат. А ось навпаки, ігнорування спорту може не дуже гарно вплинути на наш організм. В результате гиподинамии, вот это гиподинамия, это ограничение движения, вот в результате гиподинамии в организме происходят вот такие патологические изменения всех видов обмена. Ну, это, наверное, всем понятно, и углеводного, и жирового, и все. В связи с этим получаются такие, ну вот, изменения в скелетной мускулатуре, и снижается функция скелетной мышцы. О чем это говорит? Ребенок становится слабее физически. По нашим данным в области, только... После всех медосмотров школьников только 30% детей могут выполнить обыкновенные школьные нормативы без так сказать, ущерба для своего здоровья. Но это ужасающие цифры. В образе жизни современных детей у них произошел такой, как бы, ну как мы видим, как перелом вот сознания, то есть максимум комфорта дети наши хотят и минимум движения. То есть все у них получается под рукой. Телевизор под рукой, компьютер под рукой, не нужно никуда ходить, не нужно двигаться. Вот, так сказать, они от этого получают, собственно, то удовольствие, которое хотят. Своё нехтование спортом молодь выправдывают через нестачу часу. Ну, занимался, уже учу, бросил, учу, учусь некогда. На даний момент ні. День загружений, я студентка і часу на це поки немає. Але ми сьогодні з вами доводимо, що головне це наше бажання. І знайти 10 хвилин для зарядки завжди можливо. Моржування або, іншими словами, зимове купання є одним з найефективніших засобів загортування організму. Це ще й метод, що сприяє поліпшенню енергетики людини. А гарна енергетика саме те, що потрібно нашій молоді. Зараз молодь не тільки загортовується взимку для покращення свого здоров'я, а й навіть влаштовує запливи у холодній воді. Дане соревновання називається аквайспорт, Це якби запливи в холодній воді. То есть у нас они не сильно развиты, но в той же России, Финляндии, ну, в других странах это довольно-таки известный вид спорта. И вот сейчас, ну, сегодня мы решили впервые в Донецке провести такого рода состязание. В основном здесь ходят люди, ну просто окунуться, поплавать. Но мы решили как бы, это дело развить и... Как бы, чтобы люди не просто плавали, не просто там закалялись, но и какие-то ну, плавали там расстояния больше, там на время, на скорость, то есть вот это приобщить спорту, чтобы народ плавал не просто там раз в год, там, 19 -го числа, а чтобы постоянно. И этим соревнованием ну, мы хотим как, закалить там, дух человека, ну, закалить физически, духовно, и оздоровить. Ну, то есть это и здоровье, и веселье, и радость, ну, все такие положительные качества, эмоции. Сегодня несколько дистанций, вот Було вже 10 метрів плавали дівчі, там дівчинки плавали 25 метрів серед парней дистанції это 25 метрів, 50, 100 і 500 буде дистанція. У моржів рівень захворюваності взимку в 60 разів менше ніж у звичайних людей. Якщо ви набралися сміливості і готові зануритися у крижану воду, вам для початку потрібно звернутися до лікаря для повного обстеження. Це необхідно для того, щоб виявити, чи є у вас які-небудь захворювання. У разі якщо висновок лікаря дозволяє вам займатися моржуванням, ви можете приступити до підготовки, але її рекомендовано починати в літній час. Тому це повинно відбуватися поступово. В іншому випадку при першому заході в воду взимку можуть виникнути судоми, а в гіршому випадку і зупинка серця. Ні в якому разі в алкогольному стані. Не занурюйтеся в ополонку. Також не можна цього робити при різних захворюваннях. Перед тим як стрибати у воду, необхідно розігріти тіло, а тоді вже сміливо занурюйтеся. Вода лічна. Да, в общем, навіть пліни, на я ще дома. 25, ви у двадцять п'ять. Ну у В общем, как на 10 можно было бы 25. Вот ноги очень сильно Прилив энергии. То есть надо что-то делать. что назад пути нет, надо куда-то быть, надо что-то делать. Потому что это классно, это круто, это лучше, чем курить сигареты и пить. Вот. Больше здоровья и молодость, однако, сохраняется. Водичка теплая, очень теплая. Вигляйте. В ополонку не можна пірнати вперед головою, особливо якщо ви новачок, бо існує вірогідний ризик переохолодження. Новачкам слід у воді бути максимум секунд 15. Після виходу з води необхідно відразу ж витерти тіло насухо і одягнути щось тепле. За словами людей, які мають досвід в моржуванні, основними принципами цього засобу загартовування є регулярність. поступовость та систематичность. Якщо моржування відбувається нерегулярно, це может тільки зашкодити организму людини. Плавать сразу не надо. То есть это, ну как любая тренировка, здесь нужна, ну, как, наращивание. То есть сначала человек приходит, он ну, плавает там 1-2 секунды, потом 3-4, ну и так, наращивается, наращивается, и уже к концу сезона, то есть он уже более-менее может плавать там минуту даже или там больше. Для мышц, для кровообращения, ну, для общего настроя только позитивного влияет. Но опять же, здесь все надо контролировать. То есть не просто пришел, там непонятно сколько просидел, и потом ну, проблема. А мы людей контролируем, то есть все постепенным наращиванием нагрузки. Корыстно для мязев и для всего организма. А змагання с плавання в холодной воде еще й стимулируют азарт. Так что от купания в зиму суцельна корость. Але головне до всього підходити з розумом. На сьогодні все. Я прощаюся з вами до наступного тижня та чекаю на ваші листи до нашої електронної пошти з вашими цікавими темами для програми. Будьте здорові!